Всем привет, мои дорогие! Всем привет! Рада быть с вами. Итак, расклад на август 24 года. Ветер перемен. Главная карта месяца для вас, милые рыбки. Колесо фортуны. Ну, что я вам могу сказать? Приготовьтесь к переменам. Приготовьтесь к переменам, к повороту судьбы. Важно быть готовым к этому. Всегда говорю. Все ожидают эту карту, все хотят изменений, все хотят решений неба, но поскольку поворот может быть резкий, дары могут быть мощные, и результаты могут быть неожиданные, вы должны быть физически и морально готовы к той ответственности, к той радости, к тем переменам, которые придут с колесом фортуны к вам. Да, это удача при любых обстоятельствах, потому что для вас ничего не создается в пространстве такого, чтобы вам навредило. Все трудности, все сложности, они даны для переоценки ценностей, для воспитания в себе ответственности, для открытий в самих себе, нереализованных каких-то ваших возможностей. И вот такая яркая, мощная карта пришла к вам в августе. Что бы мы потом не задавали, что бы мы не спрашивали, какие бы мы вопросы не задавали Вселенной, каждое направление будет связано с этой переменой. Перемена может быть в вашем отношении к себе, перемена может быть в ваших отношениях с близкими, с партнерами, перемена может быть в деятельности, поворот на нужный этап вашей жизни, который важен и необходим вам. И главное, что это связано действительно с ветром перемен, действительно с тем, что в вашу жизнь приходит новый виток, виток судьбы. Отношения, главная карта месяца по отношениям, ну вот как-то так, паж пентаклей. Вы оцените по достоинству много ваших коммуникаций. Вы поймете, что все, что дается вам, дается как дар, что вы получаете развитие отношений, результат по отношениям, важность принятия решений с партнерами, заключение сделок, встречи, начало отношений, начало перспективных переговоров. Вы осознаете, что по тому, что вы сделали до августа месяца, в августе вы получаете результат. Возможно, неожиданный, но очень ценный, потому что это паж пентаклей, и это начало, это новые отношения, обновление отношений, новые перспективные переговоры, получение важных документов. Вы в руки получаете уже определенные результаты и наработки по вашим партнерским каким-то отношениям, потому что в эту карту входит и личные отношения. Вы осознаете, что что-то очень ценное сейчас у вас в руках, и вы можете строить, выстраивать дальше вот то свое пространство гармонии вокруг себя, связанное с коммуникацией. Нам очень важно всем, а вам в этом месяце однозначно именно переговоры, именно разговоры, именно то, что вы произносите, потому что мы люди, отношения это прежде всего речь, и вы будете получать вот ценные рекомендации, советы, вместе будете договариваться с партнерами о чем-то важном и нужном для вас. Ну и, конечно же, что-то важное, ценное вы будете выносить из отношений, из каких-то переговоров, разговоров, консультаций, которые вас будут сопровождать весь этот месяц. Финансы, королева чаш, наполненность. Вы будете рады, вы будете довольны.
Это туз чаш. В этой колоде это туз чаш. Хотя, видите, вот я произнесла королева чаш, и всегда когда я нахожусь в потоке, я могу сказать ту информацию, которая важна вам в данный момент. Что я вам могу сказать? Вот все те финансы, которые будут приходить к вам, они будут приходить через ваше творческое отношение к работе. Творческое отношение. Не последнюю роль в этом во всем будет играть определенная дама. Дама, возможно, это мама, возможно, это ваши какие-то раскрытые, или будете вы раскрывать, уже раскрыты, или будете вы их раскрывать, таланты, которые пришли с вами в это воплощение. Возможно, это контакт с определенной женщиной, которая настроит вас отнестись к вашей деятельности как к некоему проекту вашей жизни. Вам нужно заботиться, вам нужно развивать, раскрывать, растить этот проект, относиться к нему как к ребенку и понимать, что это наполнит вашу жизнь и наполнит вашу финансовую реку, ваш финансовый поток. Порадует вас финансовый поток, скажу сразу, через поворот определенной судьбе, через развитие ситуации, через поворот. То есть вы ожидаете, может быть, роста вашего предприятия, роста бизнеса, и вдруг произойдет резкий толчок какой-то будет, виток, и это вас однозначно порадует. Вы еще дальше потом будете выстраивать планы творческие, открытия определенные будут, потому что ценности у вас в руках уже будут по пажу пентаклей, по разговорам, по переговорам, по формированию каких-то документов. В отношения входит все ваши коммуникации в течение августа. Пустые надежды. А вот здесь королева пентаклей уже вышла. Вот видите, как-то я считала, видимо, информацию раньше, что она есть уже у вас. Она заложена в этом раскладе. Из пространства вышла эта карта. Что я вам скажу? Ну, вот однозначно ощутить себя по-королевски в своем пространстве, в своих отношениях, в своих действиях, в своем бизнесе, в спорте, в науке, в творчестве. Вот однозначно себя почувствовать наполненными, наверное, не получится, потому что туз чаш у вас в руках. То есть это только начало какой-то очень важной для вас деятельности, начало открытий, в том числе и в финансовом плане. Вы для себя открываете проект. И почувствовать себя по-королевски вы будете, наверное, позже. Почувствовать вам удастся, но не в этом месяце. Но вот этот ваш творческий замысел и это проявление вас в любви, в отношениях к пространству, в отношениях к людям, очень важно сохранить в течение августа. Пронести вот эту чашу вашего внутреннего состояния радости и любви. Это будет выражаться везде, и в отношениях, и в финансах, и в работе. Вы выбираете то, что вас радует. Вы выбираете творчество, вы выбираете любовь. Вы выбираете то пространство, может быть, в этом и будет виток вашей судьбы, что вас наполняет. И главное, что наполняет окружающих. Не последнюю роль в этом во всем сыграет человек, возможно, это какой-то ваш ориентир, какой-то человек, судьба которого является вам предметом для подражания. Вам важно понимать, что вы достойны этого. Вы можете тоже наполнить себя окружающих. Каждый из вас безупречно талантлив в чем-то. Вот этот талант важно раскрыть. И этот талант у вас вышел в позиции финансы. Это вам для размышления вот такие моменты я даю. Новая волна. Новая волна. Карта Высший суд. Пришло время.
Пришло время вот того момента, когда вы можете подняться. Вот поумирали почти уже в ожидании, да? Когда наступит этот момент? Когда мне сделать этот первый шаг? Когда начинать заявлять о себе? Когда мне важно слышать себя? Когда я хочу творить? Когда я хочу работать в удовольствие? В отношениях быть в удовольствие? Отдавать вот то, что накопилось у вас в душе, в сердце. И этот ангел трубит. Пора. Пора. Видите, две карты, которые говорят вам, что пора получить развитие, виток и радость от каких-то перемен, которые приходят в вашу жизнь, очень благостных. Вы очень долго ждали, планировали, возможно. Вот ждали момента определенного. Этот момент пришел. Отношения, романтические отношения. Рыцарь Пентаклей. Загляните каждый сегодня в себе в сердце, в душу и поймете, что в чем-то ваши отношения развиваются в плюс. Медленно, уверенно, но вы идете в развитие. Рыцарь Пентаклей никуда не спешит, но он выстраивает крепкие, надежные, ценные, качественные отношения. Он качество ищет в своей деятельности, в том, что он создает, то, к чему он едет, то, к чему он стремится, к той цели, которую он для себя определяет. Он медленно выстраивает вот эту значимость. И я вас поздравляю, ваши отношения именно такими и становятся. И вообще, каждый из вас вот в паре, а кто не в паре, а кто еще ищет, вот он получит этот сюрприз, он получит этот пентакль. И поскольку вы на коне в этом направлении, поверьте мне, знакомство будет для вас благостным. Встреча, возможно, будет очень значимая для вас, потому что это поездка, возможно, встреча в поездке, возможно, это командировка, потому что это рыцарь, это близкая, недалекая поездка. Но это значимая очень для вас встреча, это значимые отношения, и вам нужно обратить на это внимание, развивать и раскрывать дальше. Цените то, что на данный момент, вот на момент августа у вас будет в руках, как все это вами чувствуется, определяется. И поблагодарите ваших партнеров, которые рядом с вами, которые будут создавать для вас вот эту атмосферу значимости и ценности отношений. Окончание. Шестерка пентаклей. Получение возможностей. Развитие. Это шанс от Вселенной почувствовать ценность того, что вы делаете, ценность отношений и ценность того, что вы выстраиваете вокруг себя. Вам дают этот шанс. Вы получите этот шанс. Вы получите момент роста, развития. Вам дадут то, что вы запросили у Вселенной. Каждый из вас запрашивал довольно давно. И шанс этот дан как чудо, как маленький сюрприз от высших сил. Но это не маленький сюрприз, это данность такая, что вам все-таки нужно в этом направлении развиваться. Работаете вы, учитесь, или хобби какое-то есть у вас, которому вы, возможно, не придавали значения. Но в данной ситуации вот именно на это и дается Вселенной финансовая возможность. Именно это и нужно развивать, раскрывать, получать возможность приобрести важные инструменты, найти какое-то помещение для работы. Выстроится обязательно круг людей, которые увидят вашу возможность на данный момент, чтобы у вас попросить. Вот в данный момент вас будет проверять Вселенная. Не нужно транжирить и не нужно давать по этой карте тем людям, которые могут выстроить свой успех и выстроить свою жизнь сами, у которых могут быть определенные возможности, у каждого из нас есть они. Поверьте мне, даже у инвалидов, тому есть примеры в мировом плане, вы знаете прекрасно, что если человек желает раскрываться и развиваться, если ему интересно то, что он делает, он будет это делать, он найдет возможности.
И вот транжирить или раздавать вот эти возможности финансовые, которые давать вам будет Вселенная, или относиться легко к тем каким-то качественным отношениям, которые к вам приходят. Думать, что это навсегда, поверьте, нет. То есть какие-то контакты очень качественные для вас придут, какие-то значимые переговоры. Возможно, очень важные, нужные для вас документы вы получите в течение августа. Правильно отнеситесь, развивайте эту свою возможность и открывайте себя миру. Поворот судьбы по оси с колесом фортуны. Шанс получить возможность выстроить свой успех. Радость. Карта Иерофант. Заключение важной сделки, важные договора, получение важных документов, поступление в университеты. Все по закону. Вам даны будут ключи от вашего счастья. Все по закону. Вы просили, и вам дано будет. Подряд 2 карты, но каждая из них говорит о своем, но здесь результат один. Вам даны будут возможности, и главное, чтобы вы приняли это с ответственностью. Я всегда говорю, повороты судьбы могут очень быть серьезными, и вот расслабляться категорически нельзя. Дальше продолжать какую-то свою деятельность, которая вам не интересна, тоже нельзя, если вам даны будут возможности начинать то, что в радость, и то, что вас радует, и изменить что-то в вашей жизни и в судьбе. Заключение брачных контрактов. Отнеситесь к этой возможности тоже с благодарностью, потому что очень качественные отношения около вас выстраиваются, и появляется партнер, который точно так же хочет выстроить качественные, надежные отношения. И это все развивается. Не относитесь к этому как к должному, потому что Иерофант дает возможность. Но при этом самое главное условие этой карты – не нарушать законы мироздания, не нарушать заповеди, а идти к своей цели честно, открыто, с чистым сердцем и с полной вашей душой, чувствами, талантом, эмоциями на отдачу в пространство вот того, что накопилось в вашем сердце. Опора. 2 карты взяла, ну пусть будет так. Опора. Это туз жезлов и 9 мечей. С вашей деятельностью, с вашей целью, которую вы для себя определяете, вы обойдете все сложности, вы интуицию включите обязательно в августе и проведете вот август с желанием развиваться в каком-то своем направлении, которое вам интересно, в котором вы горите душой и наполнены талантом и чувствами и эмоциями, любовью. Туз чаш и туз жезлов – обновление в любом случае в вашей жизни, поворот будет через колесо фортуны, раскрытие перспективных каких-то направлений, новые договора, новые партнеры, новое направление. Возможно, это будет параллельно что-то, но вот этому вы будете отдавать все силы своей души. И поймете, что ограничения для вас не значит ничего по 9 мечей. Ограничения ничего не значат. Вы идете своим путем и, знаете, вот с верой, вы идете с верой. Здесь очень интересная колода Боттичелли, и вы идете с верой. У вас внутри есть знание, что вы пройдете сложности, и самое главное вам вот то, что самое главное для вас то, что у вас внутри есть некий стержень, который не даст вам остановиться. Вот этот стержень – это туз жезлов. Подарок. Император. Важная персона, дана вам от высших сил, которая даст нужный и важный совет, которая поможет в оформлении документов,
которая, возможно, предоставит вам рабочее место, которая будет для вас ориентиром, и вы сами будете выстраивать свой бизнес. То есть это партнер, который очень многого добился. Это ваше состояние души, императорское состояние, потому что вы будете понимать на август месяц, что вы безупречно сильны, безупречно устойчивы, талантливы, и вам важно вот это состояние для достижения целей. Здесь еще и важные консультативные моменты, здесь получение важных пакетов документов, договора, какие-то важные переговоры, для того, чтобы вы выстраивали свою устойчивость. Возможно, это какие-то важные документы по недвижимости, по аренде каких-то помещений, потому что это трон, это устойчивость, это вот незыблемость уже. Вы будете понимать, что вы можете спокойно работать, планировать дальше свой успех, развитие своего предприятия. Вот устойчивость придет к вам, это однозначно. Итог. Двоечка жезлов. Конечно же, вот я заранее, перед этим я вам говорила, вторая деятельность, второе направление. Возможно, вы для себя осознаете ценность того, что все-таки зовет вас вдаль, в путь, в развитие. И на что-то вы будете опираться. Есть опыт, есть еще одна деятельность, есть финансовая подушка определенная. Но свой проект, конечно, вы будете развивать, потому что пришло время. Пришло время по оси с высшим судом, пришло время все-таки вспомнить о своем таланте, вспомнить о своих желаниях, вспомнить о своем предназначении, вспомнить о своей ценности, о значимости своей и двигаться к берегам, двигаться к своему успеху. Вот по полю вот этому прекрасному. Здесь очень красивая карта, я вам покажу. Золотые цветы, то есть что-то все-таки непременно позовет вас к успеху. Ну, естественно, позовет, потому что у вас колесо фортуны, карта месяца. Совет Вселенной. Начинайте. Карта шут, дурак. Как бы это ни выглядело извне, возможно, смешно, возможно, странно, возможно, необычно. Но по нулевому аркану главное, что вы первый свой шаг к своей вот мечте, к своему радостному внутреннему состоянию, к своей улыбке вы сделали даже мысленно. Нулевой аркан. Мысленный вот этот первый шаг ваш, это значимая очень вот точка какая-то невозврата для Вселенной. Дальше уже будут создаваться условия, помощь, встречи, контакты. Вот создаваться такие случаи, ситуации всякие. Случаи не бывают случайными, поверьте мне. Потому что принято решение, намерение, возникло намерение, чистое намерение. Я хочу вот радовать себя, радовать мир. С вами есть партнер. Оглянитесь, посмотрите, оцените, что рядом с вами есть человек, который вас поддерживает. Есть душа, которая вас поддерживает. Друг. И, собственно, вы сами для себя режиссер будете в августе месяце, мои милые, дорогие рыбки. Но к повороту вы готовы. Я вам скажу так. К повороту вы готовы. Совет Вселенной начинать. И принимать благостью все дары, все сюрпризы, которые приготовила вам Вселенная по этому раскладу. Я вас очень всех люблю, оберегаю. Рада, что вы со мной. Всех жду на телеграм-канале. Пожалуйста, подписывайтесь, не забывайте. Перемены всегда благостны. Я открываю для вас много каналов, для того, чтобы мы не потерялись. Но и на тех всех каналах новая для вас информация, ничего не повторяется. Вы можете заходить, просматривать ежедневные расклады по совету планет на Дзен и по 12 домам гороскопа ежедневный на телеграм-канале. Всех вас с удовольствием
всегда жду. Я благодарна каждому из вас за просмотр, за лайк, за подписку, за то, что вы со мной, за то, что наш круг расширяется, растет. И это значит, что очень много людей ищут радость в этой жизни, ждут поворотов судьбы, находят ценности в самих себе и заявляют об этом миру. Я рада, что вы здесь, и я рада, что хотя бы одна из этих карт вот провизуализирует вам ваш путь к успеху. Значит, я сюда пришла не зря. Всех вас люблю. Всем пока-пока.